Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем след, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И табу идут за наши хазызхаз. Аджинч стрелят при айбаш раду ял яз ашако, тывит апсо культура аштач. Хяла и ту арташако хазырхует апсо артистша. Артистша рыдыги апсо культура аштач асастхамуб Николай Медвенский. Николай Медвенский яхя яхзей тейхуит марухтуи айхач имя пусо захтыско уи яра итица уит диссертация тема наимуб ван захзым дырвазге турыхко хзей тейхуит. Ис артистаху ара ейза артистша ашахара адаге рабдуче эй башван ай башраду аче Сергею брах сналацана. Я надеюсь, что у нас пройдет такой теплый вечер воспоминаний. В каждой семье у вас есть своя личная история. Дедушки воевали, мы немножко успели поговорить до начала нашей передачи, но подробности я не стала выяснять, потому как хочется, чтобы и зрители это услышали. Защищать родину для абхаза – дело чести, и пожертвовать своей жизнью ради высоких идеалов абхазскому мужчине не страшно. Для нашего народа страшно другое – не быть оплаканным и похороненным у себя на земле. Есть среди погибших пропавшие без вести. У Фриды есть история, ее дедушка пропал без вести. У меня вот дедушкин брат пропал без вести. С каждым годом, наверное, все меньше и меньше надежды, что они будут найдены. Как удержать эту надежду, что, возможно, когда-нибудь их имена где-то всплывут, и мы будем знать, где они похоронены. Добрый вечер, уважаемые телезрители, дорогие друзья. Тема, которую мы сегодня хотим обсудить, она на самом деле священна. Уж кто-кто, а на Кавказе люди знают, что такие погибшие за Родину. И сколько бы лет ни прошло на самом деле, никто не имеет, наверное, права о них забывать. Память о тех бойцах и командирах надо передавать из поколения в поколение. Мы все знаем по учебникам, еще советским, по истории Абхазии, цифры, которые, наверное, каждому, даже маленькому школьнику запали в голову о том, что 55,5 тысяч было призвано, 17,5 тысяч не вернулось. Тогда население Абхазии составляло 340 тысяч человек. То есть практически все мужское население, за исключением, допустим, раненых, инвалидов. Я вот настаивал и буду настаивать с документами, так сказать, на руках, что цифра 17,5 тысяч, она занижена. Объясню почему. Раньше я тоже верил в эту цифру, но потом, когда пошли запросы от граждан, когда пошли запросы от, допустим, уроженцев Абхазии, которые кто-то в Израиле даже живет, кто-то в Эстонии, то есть в Германии, даже в Южной Америке, в Перу парень наш попал один. По книгам памяти оно не бьется. Я не хочу кидать камни ни в коем случае в отношении тех людей, которые при Советском Союзе занимались составлением этих книг памяти.
Я осознаю, что они работали на основе тех документов и материалов, которые у них были под руками, многое было засекречено, но они сделали все, что могли. А сейчас все-таки с этим делом обстоит ситуация получше. Открываются архивы, да? Причем не только, кстати говоря, там бывшие советские, сейчас российские, да, мы все прекрасно знаем великолепный проект ОБД Мемориал, то есть общероссийская база данных, да? Ну там сайты «Память народа», «Подвиг народа» и так далее. Несколько лет назад немецкий федеральный архив, то есть Бундесархив, можно сказать, не просто выбросил, вывалил некие данные относительно боевых действий на перевалах Кавказа и в частности в Абхазии. То есть это полоса наступления 49-го горного корпуса, 1-й, 4-й горнострелковой дивизии немецкие, ну, знаменитая Эдельвейс, которая воспета Высоцким, и, я считаю, излишне романтизирована. И 4-я горноегерская дивизия, значит, Энциан, Горячавка. Есть ряд сайтов немецких в открытом доступе, где до сих пор можно на немецком языке прочитать фамилии, имена и отчества людей, которых в свое время эти горные егеря взяли в плен, которые потом были замучены, погибли. Возьму на себя смелость и ответственность, причем сейчас у меня нет этих документов на руках, но все есть, так сказать, дома на компьютере. Можно смело увеличить до 20 тысяч на самом деле. Многие из наших хороших друзей и знакомых говорят, что вот по тем книгам памяти, допустим, 4 братьев, говорит, моих были призваны, в книге памяти только 1. Где 3 остальных? Конечно, конечно. Поэтому эту трагедию еще надо исследовать. У меня на фронт ушел дед со стороны мамы. Деда у меня украинец. Всю жизнь они прожили в Молдавии. Мама моя оттуда. Звали его Федько Иларион. Он ушел на войну, вот ему только исполнилось 18, то есть он и раньше хотел, но его вот призывной возраст, его не брали. И как только 18 исполнилось, он сразу пошел, прошел до конца, встретил войну в Германии. Получается, когда война закончилась, ему было вот 19 лет. И он, получается, год он отвоевал и был отправлен потом уже дослуживать в Тбилиси. И после того, как дослужил, вернулся к себе на родину, там встретил мою бабушку, 4 дочек у них, одна из них моя мама, которая потом позже приехала сюда, в Ткварчал, встретила папу, и так вот она осталась здесь жить, а дедушка там, и всю жизнь вот мама с большой грустью, потому что после войны редко можно было выехать, чтобы дедушку увидеть, и получается они вот так вот врозь долгие годы. Я последний раз его видела лет 10 назад. Потом случилась вот эта история там с Крымом, когда вот эту всю дорогу закрыли, поезда перестали ходить, даже дольше, наверное. И я лично больше не смогла туда ездить. Дедушка умер буквально вот 2 года назад в возрасте 98 лет. Он был последний ветеран из вот этого села Гербовец в Молдавии. Он прям почетный. Когда здесь у нас наша отечественная война случилась, мы с мамой как блокадницы из Ткварчала полетели туда вот на вертолете. И я всю войну, получается, провела, что у дедушки в Молдавии. Я ни один язык не знала, кроме молдавского, я не знаю, как я его выучила за 3 месяца. И вот из детских воспоминаний у меня вот этот дедушкин пиджак, который весь увешан медалями, и каждый год вот эти медали все прибавлялись, и он уже вот последние свои годы просто весь увешанный, такой почетный старичок, такой маленький, но он всю жизнь любил жизнь, он был очень добродушный, трудолюбивый. Никогда я не слышала вот о войне вот от него каких-то историй, наверное, все-таки потому, что нас разделяло расстояние. Мама тоже мне особо ничего так не рассказывала, но вот это то, что я знаю. А ты рассказываешь своим детям
Ну, когда у меня дети родились, это, кстати, еще одна причина, по которой я не смогла вот последние годы видеть дедушку, потому что дети маленькие, куда с ними поедешь. По видео, связи, слава богу, это тогда появилась. Дедушка уже плохо слышал, но мы постоянно вот созванивались, показывали. Да, и говорили, это твой прадедушка, да. Они это помнят, да. Может, они тогда еще не понимали, что такое прадедушка, но факт, что они его видели, да. Хорошая история, Ильда. Да. Добрая. Ильда, песня «Баллада о матери», она одна из самых трогательных. Расскажи немного о ней, пожалуйста. Ну, насколько я знаю историю этой песни, она родилась после войны. Сами стихи об этом говорят, что несмотря на то, что прошло 30 лет, но мать ждет. И прототипом, на самом деле, этой песни это реальная история. Вот автор Андрей Дементьев, он как-то отдыхал, по-моему, в Кисловодске. Он услышал эту историю по радио, что одна, кстати, с Кавказа, с какого-то кавказского села, женщина пришла и увидела в хрониках действительно своего сына. И не прошло и нескольких дней, он, конечно, дополнил эту историю, и родились вот эти замечательные стихи. Это был, по-моему, 74-й где-то вот так вот год. Вот, и потом многие пытались написать музыку неоднократно, но автору не нравилась написанная музыка на его стихи. Но вот однажды Евгений Мартынов, всеми известный, он решил, что напишет музыку к этим стихам, и эта попытка была удачная. Новая музыка. Да. Настолько удачная, что ее прям сразу взяли на очень на тот момент крупные какие-то концерты, где как раз что услышала и София Ротару, которая первая ее исполнила. Вообще такие песни, конечно, как «Баллада о матери», и даже в абхазском эквиваленте можно ее сравнить с песней «Щечнани». Это такие песни столпы, такие вот глыбы, которые действительно дают возможность прочувствовать весь драматизм, всю трагедию того момента, что тогда происходило. И я думаю, что вот эта песня, она как ни кстати мне подходит и по моему внутреннему миру, и по моему тембру, характеру, поэтому я очень ее люблю. Очень. Она получается у тебя великолепно. Когда ты поешь перед зрителями, ты видишь слезы на глазах, ты видишь, как они, какие чувства они получают, эмоции от твоего пения? Вижу, но стараюсь не замечать, потому что если прям буду замечать, я не профессиональная актриса, если я буду это замечать, я тоже разревусь. А для певицы важен этот момент, вот этот баланс, не поддаться до конца чувствам. И тогда ты зрителя тронешь. Вот когда ты как бы хочешь заплакать, но ты себя сдерживаешь чуть-чуть, и вот эта вот искренность эмоций, она вот именно и трогает зрителя как раз, чтобы это Спасибо, спасибо. Споешь ты нам сегодня? Постарела мать за 30 лет, а вестей от сына нет и нет, но она все продолжает ждать, потому что верит, потому что мать, и на что надеется она. Много лет, как кончилась война, много лет, как все пришли назад, кроме мертвых, что в земле лежат. Сколько их туда не тянуло. Мальчика безусых не пришло. Раз в село прислали
весне, фильм документальный о войне. Все пришли в кино и старый мал. Кто познал войну и кто не знал, перед горькой памятью людской разливалась ненависть рекой. Трудно было это вспоминать. Вдруг с экрана сын взглянул на мать. Мать узнала сына в тот же миг, и пронесся материнский крик. Алексей, Алешенька, сынок. Алексей, Алешенька, сынок. Алексей, Алешенька, сынок. Словно сын ее услышать мог. Он рвался из траншей в бой. Встала мать прикрыть его собой. Все боялась, вдруг он упадет. Но сквозь годы мчался сын вперед. Алексей, кричали земляки. Алексей, просили, да беги. Кадр сменился, сын остался жить. Просит мать о сыне повторить. Просит мать о сыне повторить. Просит мать о сыне повторить. И в атаку снова он бежит. Жив, здоров, не ранен, не убит. Алексей, Алешенька, сынок. Алексей, Алешенька, сынок. Алексей, Алешенька, сынок. Словно сын ее услышать мог. Дома все ей чудилось кино. Все ждала вот-вот сейчас в окно. А среди тревожной тишины постучится сын ее с войны. Ильда, это было, как всегда, очень трогательно. Спасибо тебе за прекрасное исполнение. Мы все плакали, потому что действительно каждый прочувствовал этот текст, эту боль в твоем исполнении. Спасибо тебе большое. А я вот не по-абхазски, конечно, но вы меня поймете, сегодня вечер вот такой получается сентиментальный, да. Я как мать троих сыновей все время представляла себя на месте этой женщины, и это было так больно, это было так грустно, тоскливо. Ну, вот это слово, чтобы больше не было войны, мы же часто используем. И как, ну, чтобы больше не было войны, уже иногда не вникаем, да, вот настолько, да, углубленно не вникаем, да, лишь бы не было войны, лишь бы не стреляли танки. Но на самом деле, если вот подумать и вдуматься, и прочувствовать, все остальное это не так глобально, это не так сложно, это все можно пережить, лишь бы не было войны на самом деле, лишь бы мамы
не ждали, не в ожидании находились, когда не страдали, что их дети, сыновья не вернутся с войны. Нам, женщинам, мне кажется, очень сложно эту песню слушать, но это же действительность, это было так. Чью память вы чтите? Мне повезло в том плане, что воевали практически все, и все вернулись домой. Ранены были неоднократно, дед в штрафбате был, то есть офицером Можно попал. имена и фамилии? Медвенский Леонид Исидорович, Коноплев Николай Андреевич, то есть оба деда. Значит, Минеева Коноплева, ну, жена дедушки. Вот. Антонина Федоровна и, соответственно, Медвенская Холодова Зоя Титовна. Последняя, значит, бабушка Зоя, она на тот момент была несовершеннолетняя, работала в Гулрыбшах, вот красный корпус, ну, Смицковый санаторий, который там размещался, один из военных госпиталей, значит, пошла, ну, как медсестрой, тоже рассказывала такую историю, что ребят, говорит, с перевала привозят, обмороженные, разрезаешь штанину, а там у него мясо отваливается. Вот, ну, вот такое. А деды один под Сталинградом был, ранен был, чуть не погиб, второй, в общем-то, тоже. Ну, оба закончили войну, вернулись в родные края. А как потом сложилась их судьба? Дедушка Леня работал в Обсоюзе, дедушка Коля работал начальником лесозаготовительного участка Закавказского фронта. А ваша бабушка, молодая медсестра, как у нее сложилась судьба? Ну вот, поженились они, и дед строил на озере Рицу, как раз таки принимал участие в строительстве вот этих всех туннелей. Ну, тоже интересные такие моменты. Они смогли прожить долгую жизнь? Да. И так бывает. Пришел с войны, создал семью, прожил Они долгую уже жизнь. после окончания нашей войны, в принципе, все поуходили из жизни. Ну, как-то вот пережили, но потом, там, лет от 3 до 5 прошло, как-то быстро, резко все поуходили, когда вот это поколение Пережили 2 войны. Да. На войну ушли мои 2 деда. Это мамин отец и папин отец. Это один Михаил Братухин и Хабурзания Иван. Ну, к счастью, конечно, они вернулись домой, создали семью, все. Но, конечно, неоднократно были ранены. Даже Ты их знала? дедушку Братухина Михаила помню. Он умер дома, в кругу внуков, в тепле, в теплой постели, но последствия войны оставили очень плохой след. И он все время куда-то торопился, все время шел на войну. Ему все время казалось, что его призывают, и надо идти спасать там друзей, окопы, потому что у него были страшные ранения, у него распоролось брюхо на фронте. А чем можно было на то время спасти, помочь? А детали, как он получил ранение, где? Вот когда мы были Вот детьми, это не детали, узнавали, да, мы а тоже сейчас вот уже не жалеем, что А не с годами, знаем. с возрастом Да. уже хочется все это понять. Я помню, что бабушка даже рассказывала, его друзья зашили проволокой брюхо, чтобы, кишки, чтобы не вылезли, и его госпитализировали. Я помню, у него пупка не было, бедный, он носил, корсет носил, и он только-только на ноги встал и вернулся обратно на фронт. И дошел до конца, вернулся с победой, но эта победа, конечно, ценой. А в каком городе, в каком месте произошло это ранение? Ой, я не могу точно все сказать, потому что когда они все живы, мы же не интересуемся. А кому он раз? Вот они приходят с войны и, наверное, я, насколько слышала, постоянно рассказывают одну и ту же историю. Вот о ком больше говорили? Может быть, о друзьях, которых они там приобрели, или о каком-то случае конкретном? Я помню, вот я самая маленькая, Какие рассказы были у дедушки? Рассказы, он вообще малословный был. Для него День Победы, вот каждый раз, когда парад он смотрел, то есть я помню, мне 8 лет было, я на него смотрю, а он плачет, и он вставал и смотрел стоя. Он рыдал, и я помню, как у него вот эти руки дрожали. Он сам вообще был с Калача,
Волгоградская область, Донской казак. Он был командирован сюда, и тут мою бабушку встретил. И любовь, и все такое. Ну и, конечно, создалась семья. И умер тоже здесь, в кругу семьи, внуков, любящих. Мамин отец тоже, к сожалению, много данного не знаю о нем много всего, потому что мама сама не помнит его. Он очень молодым умер, сердце остановилось. Ну, конечно, война сказалась на всех. И поэтому горжусь. Да, знаете, да, мы вот сейчас рассказываешь истории, слезы на глазах, но менее... Война — это страшно, понятно, что сломленные судьбы, это уже не те люди нормальные, здоровые, счастливые, которые прошли эту войну, страшную войну, но тем не менее у них жизнь сложилась, они смогли создать семьи, у них родились дети, внуки, их истории легче воспринять, тех, кто вернулся с войны, но у кого никого нет, вот такая история, мой дед пришел с войны, а у него было еще два брата. Дед пришел с войны в 1946 году, Адли Баюа Чичевич из села Члоу. Их в семье было три сына. Всех призвали. Один погиб на Кхорском перевале. У него было, говорят, легкое ранение. Все, что я о нем знаю, легкое ранение, но не смогли его транспортировать вовремя. И в итоге умер от потери крови, похоронен там. Конечно, не до того было, чтобы спускать тело. Николай об этом, наверное, хорошо знает. А второй умер в 1945-м в Берлине 6 мая. Дед дошел, да, дед дошел. 3 дня до победы. Вот как обидно. А дед дошел до Берлина и вернулся уже в 1946-м. Никакой связи с ним не было, а вот за этот промежуток времени его родители тоже умерли. От горя. Они думали, все 3 сына погибли на этой войне. Не дождались. Он пришел на свежую могилу. Да, дед вернулся в 1946-м на свежую могилу. Я к чему говорю? У деда родились дети. Он женился на моей бабушке. Бабушка его хорошо понимала, потому что у бабушки единственный брат Абжарба Сиуарна. Хочу, чтобы их имена звучали. Ему было 18 лет, призвали. В 1943-м он без вести пропал. Вот за него мне так обидно. Ну ничего, есть он на сайте есть его имя, фамилия. В 1944-м о нем еще что-то известно, и все после 1944-го о нем ничего не известно. Вот. И бабушка всю жизнь горевала о нем. Потом она, насколько могла, ездила в Грузию, еще куда-то, в российские какие-то города. Я была маленькая, но я помню, что бабушка поехала, ничего не узнала, опустошенная приехала. Вот так она всю жизнь искала своего единственного младшего брата. И ничего не... Она мне говорит так. Запомни и повтори за мной. Абжарба Сиуарна Муратович. Меня не будет, может быть, где-нибудь ты о нем что-то услышишь, это мой брат. И я за ней повторяла, и у меня вот в голове и в сердце это осело, но пока ничего не известно о нем. Я к чему говорю, дедушка женился на моей бабушке, у бабушки своя история этой войны, у дедушки 2 брата погибло, и они создали семью, внуки появились, дети, внуки. В любом случае у дедушки была другая судьба. Нормальная судьба, он прожил долгую жизнь. А вот о этих 2, Адлейба Павлик и Адлейба Капитон, ничего мы о них не знаем. Вот с маминой стороны, вот по рассказу мамы, у него... Как звали? Тунеш, это, ну, по-русски сказать, Танеш Бигваб. Бигвава Танеш. Да. Мы даже вот... Зия писала моя, вот, чтобы как-то разузнать о судьбе его, вообще ничего не. Он без вести пропавший? Он вот без вести пропал. У него, когда его забирали на войну, было 3 дочери. Моя мама, тети 2, и на 4-ю наша бабушка была беременна.
И он писал своевременно, там, время от времени писал, мы то-то, то-то. То есть где мы вот передвигались, все вот это вот фиксировал. И все вот эти вот письма старшая сестра хранила. Это просто, знаете, вот, когда нам мама рассказывала, она особо вот не сказала бы, что прям вот помнила его, то есть, что... Она была маленькая, когда он уходил на фронт? Мама наша была маленькая, да. Единственное, вот последнее его письмо написал мы находимся под Финляндией. Это интересно, уже какой год? Представляете? Это уже, наверное, к это концу вот, войны, да? Да, это вот, да, это 44-й, да, 44-й где-то. год. когда уже... И, да, четвертая дочка опять родилась, у них 4 сестры, и как-то созвучно ее даже назвали Фленди. Да. Представляете, это для нас было как-то, ну, к большому сожалению, это его вот последнее письмо было, и все. А вот на сайте «Подвиг народа» искали на этих сайтах? Ничего не, нет. Надо попробовать. Искали, но нет, да. да? Ну, Нету. Нет, ничего нет о нем, да. Искали. Фрида, вы поете песню «Солдат» называется Да. эта песня. Она не родилась во время Великой Отечественной войны. Эта песня гораздо позже, но я так понимаю, что она подходит и вот нашей войне. Она как-то универсальна. Да, да. А кто автор? Автор этой песни Лали Сияни. Она вообще воевала, находилась у моего брата, которого, к сожалению, уже нет в живых, Амиран Берзини. Он был комбатом, и она тоже воевала. То есть на сегодняшний день она служит Родине, работает в Минобороне. Вот когда артист поет несколько раз одну и ту же песню, вот, а эмоции не притупляются, чувства не уходят, может, остается просто техническое исполнение, или вот в данном случае, когда вы поете песню, вы можете прочувствовать все время? Да, песня была выпущена в 2015 году, могу ошибиться там на год, но тем не менее, с каждым годом я эту песню, когда исполняю, еще больше эмоций появляется, потому что наверняка становлюсь взрослее, еще больше наверняка вникаюсь в песни, в слова, и это просто невозможно просто так исполнять такую песню. И я очень благодарна Лали, что родилась такая песня, и она живет. Вы посвятите его своей дедушке, который пропал без вести. Мы послушаем. Ты слышишь, солдат, как горы шумят? Это предки Кавказа нам с тобой говорят. Вы должны удержать, что смогли отстоять свободу свою, отчизну, страну. Стоя тост за победу, поднимем, солдат, за священную землю, за погибших ребят. И ничто не забыто, и никто не забыт. Ты слышишь, солдат, как горы шумят? Мы душой не стареем, пусть в висках седина. До солдат мы сумели дойти до конца. Мы сумеем, солдат, за родину встать, за свободу свою, за отчизну, страну. Стоя тост за победу, поднимем, солдат, за священную землю, за погибших ребят. И ничто не забыто, и никто не забыт.
солдат, как горы шумят. Тост за победу поднимем, солдат, за священную землю, за погибших ребят. И ничто не забыто, и никто не забыт. Ты слышишь, солдат, как горы шумят? Ты слышишь, солдат, как горы шумят? Ты слышишь, солдат, как горы шумят? Вы знаете, мне посчастливилось, я застал и деда, и бабушку Прелесть. живыми. Деда не стало, когда мне было 5 лет. Он умер сразу после войны. Лично мне он таких историй После не нашей рассказывал. войны Да, вы после имеете нашей в виду, войны. да. Отечественного народа Абхазии. Он мне лично не рассказывал никаких историй, потому что я был слишком маленький, но уже когда я повзрослел, мама до меня донесла очень многое. Моего деда звали Пипия Иван Самсонович. Он ушел на фронт 18 лет, тоже вот как с Ильдой, очень схожая история. Ушел на фронт 18 лет, у него тоже очень много различных наград, но самая такая весомая, которая до сих пор хранится у нас дома, это орден Красной Звезды первой степени. И очень много юбилейных. И по рассказам моих родственников, что многие награды были, к сожалению, утеряны. Вот то, что дошло до меня, конечно, я бережно храню. Он, значит, именно за конкретное событие тоже могу рассказать, что был случай, что когда в каком-то бою, в наступательном бою, когда он понимал, что уже безвыходная ситуация, он просто взял противопехотную гранату и бросился с ней под фашистский танк. И в этом событии он лишился глаза и приобрел очень много ранений. Наверняка контузию. Контузия, ранения. И в госпитале приняли решение, что эти осколки не будут вынимать из его тела, потому что он просто умрет. И вот он до конца жизни с этими осколками прожил. У него сдвинулось сердце, там разрыв легкого и тому подобное. То есть целая такая... Я его помню, как... Он всегда был очень молчаливый, вот как уже рассказывали, да, коллеги. Он тоже молча смотрел парады Победы, пускал вот эту скупую мужскую слезу. Не было каких-то, знаете, таких рассказов помпезных, что-то в этом роде. Он тихо, скромно всегда. Скромно по-мужски. Франдовые 100 грамм мог выпить. Он очень все тихо, скромно. И Победу он встретил в Берлине. То есть он в составе пехоты дошел до Берлина и Победу встретил там, вернулся с фронта и потом поженились с бабушкой. Бабушка тоже участник боевых событий, но она работник тыла. Вот ее рассказы я помню очень хорошо. Без тыла не бывает победы. Конечно. Тыловиков надо ценить. Потому что бабушки не стало, когда мне было 15, то есть ее все рассказы я очень хорошо помню. Так вкратце, если говорят, она мне рассказывала, что она не понимала, на улице день или ночь. Вот она садилась за швейную машинку, была поставлена задача, она именно шила мундиры и кителя для солдат. И она говорит, я не понимала, на улице, говорит, ночь или день. Говорит, я бывало, что просыпалась и понимала, что я у станка, говорит, что я сплю. Вот настолько они трудились 24/7. Все ради победы, все ради фронта. Вот сейчас про бабушку сказал Дима, давайте смугляночку споете. И правда, когда говорим о победе на 9 мая, праздник со слезами на глазах, и грустно,
и в то же время гордость, Ну что да, вспоминать этот да, подвиг, конечно. что такие отважные наши предки. Они Да. уникальные. Давайте «Смуглянку» попробуем акапельно, да? Это импровизация. Артисты всегда переживают, если что-то не так получится, и будет ругать нас, телевизионщиков, за некачественный звук. Но зрители, это импровизация. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: встанем над рекою, зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Дима, какие песни, какие фильмы об Отечественной войне вызывают в тебе больше чувств, эмоций? Ну, наверное, один из моих самых любимых фильмов это «А зори здесь тихие». Я обожаю этот фильм. Там реветь и реветь. Да. Что касается песен, вообще, я, когда стал взрослым человеком, был удивлен, откуда я могу знать все эти песни. Здесь я хотел еще небольшую историю рассказать. Моя бабушка, помимо того, что она была работницей тыла, она от природы была одарена музыкально. Она нигде не училась никогда, но у нее был абсолютно музыкальный слух. И также по ее рассказам ее приглашали петь на радио. Прямые эфиры, как сейчас мы это называем, онлайн. То есть тогда в условиях войны не было возможности, не было аппаратуры, чтобы что-то записывать. И вот артисты выступали на радио именно онлайн. Под какой-то там элементарный оркестр, самый простой ансамбль, или акапельно. И вот бабушка была очень компанейским человеком вообще, народом из Сибири. У меня зовут ее Зоя, звали Зоя Тимофеевна, фамилия у нее Алексеева, она у меня сибирячка. И вот на каждом застолье звучали все эти песни. И вот когда я поступил в музыкальное училище, именно когда мы проходили период, допустим, песен, там, войны или вообще тех 40-х, 50-х, я удивлялся, откуда я знаю все эти песни. Оказывается, вот оттуда, из детства, они все отложились у меня в памяти, поэтому какую бы песню ни запели, я могу ее спокойно подхватить, потому что знаю. Но если говорить о самых таких любимых, вот мне очень нравится песня «На безымянной высоте», на стихи Матусовского. То есть эта песня основана на реальных событиях, когда 18 советских солдат вступили в бой. Там, по-моему, было более 200 немецких солдат. Вот в такой неравный бой они вступили, и в конце были тоже огромные потери, и осталось только 2 выживших в этом бою. Вы нам споете и посвятите это вашей бабушке. С большим удовольствием. Дымилась роща под горою, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только 2. Из 18 ребят так много их друзей хороших. Лежать осталось в темноте у незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте.
светилась, падая ракета, как догоревшая звезда. Кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда, тот не забудет и не забудет атаки яростные те. У незнакомого поселка на безымянной высоте, у незнакомого поселка на безымянной высоте. Над нами мессеры кружили, и было видно, словно днем, что только крепче мы дружили. Под перекрестным артогнем, и как бы трудно не бывало, ты верен был своей мечте. У незнакомого поселка на безымянной высоте, у незнакомого поселка на безымянной высоте. Мне часто снятся все ребята, друзья моих военных дней. Землянка наша в 3 наката, сосна сгоревшая над ней, как будто снова вместе с ними стою на огненной черте. У незнакомого поселка на безымянной высоте, у незнакомого поселка на безымянной высоте. Николай Игоревич, расскажите, пожалуйста, немного про сайты, где можно узнать данные, так как наши фамилии, имена непривычны для русского языка, иногда данные, может быть, неправильно мы вводим. Спасибо за вопрос. Да. Вы абсолютно правильно подметили, потому, к сожалению, как очень часто встречались мы с ребятами в нашей практике, когда обычная ошибка машинистки либо стенографиста оборачивалась тем, что имя человека, погибшего или пропавшего без вести, было забыто на многие десятилетия. Одна буква, не только в фамилии, например, а в имени. Особенно это касалось прежде всего призыва из Средней Азии, вполне понятным причинам. Второй регион на, скажем так, этом уровне, да? Второе место, да, это Кавказ. Третье – это Прибалтика. С украинцами, как бы там, с молдаванами даже все гораздо проще, ну, по понятным причинам. Приходится и приходилось выискивать различные варианты написания. Ажиба, ахиба, ожиба, ну и так далее, и так далее. Да, просто сидишь и вбиваешь, а вдруг выскочит. Да. Ну вот как-то так. У немцев, кстати говоря, по Мюнхенскому архиву то же самое. Причем там еще хуже, потому как они слушали фамилию, имя, отчество, допустим, там с казахского или с туркменского или
там, с чеченского, там, с абхазского и так далее. Варианты транслитерации на немецкий язык очень разные. Но, тем не менее, пытаться надо, это как бы, ну, это нужно. По архивам хотел бы сказать так. Сайты, которые есть, понятно, это ОБД Мемориал, Подвиг народа, Память народа, там, значит, то, что я до того перечислил, но это далеко не все. То есть, так, где еще да, значит, я вот к этому так аккуратно подхожу. Зависит от того, где человек служил. Интернет – это прекрасно, это очень хорошо, но для меня, например, я, конечно, могу ошибаться, это все-таки хороший источник, но не надо только на нем сосредотачиваться. Это могут быть в московских архивах? Да, в основном Москва, конечно, да. То есть, ну, опять-таки, уже этих людей нет давно в живых. Если где-то даже что-то засекречено, бывали случаи, когда обращались в Абхазии в эти архивы, соответственно, с письмами официальными и так далее, и, как правило, не отказывали. То есть писали, что люди хотят узнать сведения о своих родных и близких, о своих предках. Есть статистика, вот сколько человек из Абхазии пропали без вести? Есть официальные данные, есть неофициальные. Официально я озвучивал 17,5 погибли и пропали без вести, и я бы их смело как бы до 20 довел. Значит, из них 5000 абхазов, это как минимум. Это не моя цифра, эту цифру вывел... Это и погибшие, и пропавшие без вести вместе. Да, абхазов, если говорить. Ну, понятно, там еще русские, армяне, там, греки, значит, греки, это евреи. только пропавшие без вести. И погибшие тоже. Эту цифру вывел Царствие Небесное, кандидат исторических наук, полковник Вооруженных сил Республики Абхазия Пачулия Валико Меджитович, который, в принципе, ну, нас всех, кто работает на этой теме, в свое время вдохновил. То, чего мы не знаем и не написано в учебниках. Я недавно спорил с одним человеком, ну, сейчас не буду указывать его, скажем так, персональные данные, научным сотрудником одного из университетов Юга России, который говорил, что в горах Абхазии ничего не происходило. На самом деле, ну, там все посмеялись. Буквально недавно, когда не только Бундесархив, но и американцы, то есть там попали фонды 1-й и 4-й горных дивизии 49-го горного корпуса немцев, они поступили как россияне. То есть они неожиданно, пришла подмога, откуда не ждали, выложили в открытый доступ бесплатно документы на немецком языке, посвященные боевым действиям, в том числе в горах Абхазии. Раньше это можно было приобрести, скажем так, ну там один ролл, ну ролик, сколько там, от 100 до 100-200 долларов стоил. Ну, время от времени основные какие-то моменты, значит, приобретал. Но сейчас это, конечно, такая вот архивная революция. Мне переводят двое моих друзей, не просто коллег-друзей из Германии, которые по-русски говорят почти так, как мы с вами. Супруг Штефан, он, значит, доктор наук, значит, русистика в Берлинском университете. Вот. Ну и супруга его, собственно говоря, тоже собрат по интересам. То есть и что переводит, что интересного? Да, там очень многое. Начиная от так называемых Крикстагебух, да, ну, по-русски это будет как журнал боевых действий, да, заканчивая боевыми приказами, отчетами, распоряжениями, вплоть до каких-то тыловых служб. Кому-то это может показаться несколько нудным, но если вот так сидеть, читать, каждый найдет на себя много интересного. А можно конкретику? Вот что вот интересного в этом случае? Люди, сколько, значит, где какая часть или подразделение стояла, этапы боевых действий, кто где воевал. Опять-таки, понятно, что... Да, абсолютно правильно. Понятно, что интересно сопоставлять советские источники и немецкие. Зачастую получается очень противоречивая картина, потому как, ну, давайте прямо скажем, далеко не все и далеко не всегда некоторые моменты отражаются на бумаге. Для того, чтобы к вам потом от начальства вышестоящего не прилетело, да? Кто-то пытался сглаживать.
Ну, вот этот эзопов язык надо просто чувствовать. Вот, а вы можете пример, вот пример какой-нибудь? Ой, да тот же Марусский перевал, господи. 5 сентября 1942 года, ну, на, скажем так, Кавказском театре боевых действий в тот момент, на Высокогорном, я сейчас не беру Туапсе, первую и вторую операцию и так далее, самая страшная дикая бойня. 5 сентября. 5 сентября, да, 1942 года. Командовал Марусской группой войск РКК, ну, Рабочей крестьянской Красной армии, был такой полковник Абрамов, который провалил эту операцию, через несколько дней его за это сняли. Правда, не расстреляли, отправили на другой участок фронта, где он продолжал, скажем так, проявлять себя, махая шашкой. Согласно его отчету, который сейчас, в принципе, и на ЛБД доступен в открытом доступе, там погибло около 200 человек наших, ну там 100 с копейками. Согласно немецким отчетам, причем немцы все-таки очень довольно скрупулезно, да, педантично, скрупулезно все фиксировали. Есть и фотодокументы, кстати говоря, немцы гораздо чаще использовали способ такой фиксации. С советской стороны это только либо политрук, либо фотокорреспондент. Да? Ну, как бы все. Да, а там у них, ну, распространено это все было. Там все куда хуже. Там за один день, прошу представить, безвозвратные потери около 800 человек. Это Ну, немецкие источники? Да, то есть там да, кое-что бьется и по советским источникам. То есть если посмотреть там безвозвратки за 10-дневные, то есть там по 808-му стрелковому полку, 810-му стрелковому полку, это все опровергается слова вот этого полковника Абрамова. Более того, на его докладе, который выложен в открытом доступе, стоят пометки генерала НКВД небезызвестного Серова. Записки из чемодана, собственно, книга. И там уникальный источник, потому что человек принимал участие непосредственно на передовой, хотя мог бы там где-то в тылу сидеть, да? И ранен был. Можно сказать, с места событий. С места событий. Причем он не только на Мурхе был, он на Кухорском направлении был, на Санчарском направлении, скажем так, посещал и следил за тем, чтобы некоторые генералы и генераловичи не слишком завирались, и это был такой контролирующий орган. Вот. И там на каждой странице буквально несколько раз стоят пометки: ложь, вранье, занижение потерь и так далее, и так далее. Раз мы говорим о тех, кто погиб на Марусском перевале, у Маны есть песня, посвященная погибшим. Эту песню, значит, сам поэт написал Владимир Саблин. Я когда его увидела дома, он лежал сборник этих стихов, он подарил этот сборник моему свекру. Там было написано, то есть вот такому-то от автора, на добрую память. Я открываю, мне прямо на первой странице баллада о мужестве. Думаю, начинаю читать, у меня просто льются слезы и все. И максимум, что я могла узнать, что он посвятил это светлой памяти Сухумского, Гудаутского пехотных училищ, которые погибли на горных перевалах Кавказа. Это вот случай, оказывается, я узнала, действительно ли был факт, то, что вот 70 бойцов переходили вот этот горный перевал, и из них 40 человек сорвались со скалы ночью. Да, и вот 30 остались. Вот, к сожалению, не знаю судьбу этих людей, потому что сам автор сейчас находится не в том состоянии, уже и возраст у него уже такой преклонный. Поэтому большего не могу ничего узнать. Очень, конечно, хотелось бы, но это действительность страшная. Эта песня соответствует нашей сегодняшней беседе, поэтому мы просим тебя спеть. Их было 70 бойцов и капитан Седой. Их было 70 юнцов с нелегкой судьбой. Их окружили у скалы, где лишь трава росла. Их перебить легко могли, да только ночь спасла.
Осталось ночи 7 часов, мы в каменном мешке. Кто штурмовать скалу готов, притронуться к руке. Светился циферблат часов, шуршали сапоги. Коснулись 70 юнцов отеческой руки. Укрыла мраком, чтоб помочь, и даже ветер стих. Но каждый думал, эта ночь последняя для них. К спасению путь вверх по скале, пути иного нет. И командир в кромешной мгле решил держать совет. И тихо капитан сказал: прошу, мои орлы, чтоб ни один не закричал, сорвавшись со скалы. Чтоб не был враг предупрежден, что мы готовим бой. Иначе выставить заслон над этой скалой. Укрыла мраком, чтоб помочь, и даже ветер стих. Но каждый думал, эта ночь последняя для них. К спасению путь вверх по скале, пути иного нет. И командир в кромешной мгле решил держать совет. Такого не было вовек. На памяти вершин разбилось 40 человек, и молча как один все 40 штык не удержав в молчании грозных скал. Летели к смерти зубы сжав, чтоб рот не закричал. Все уцелевшие в бою почтили память тех, кто молча жизнь отдал свою в ту ночь один за всех. Все 40 штык не удержав в молчании грозных скал. Летели к смерти зубы сжав, чтоб рот не закричал. Все уцелевшие в бою почтили память тех, кто молча жизнь отдал свою в ту ночь один за всех, за всех. Песня про победу со слезами на глазах. Да. Давайте перейдем к более положительному. Поднимем себе моменту, настроение. да. Да. Если будем плакать, то о победе. Да. Праздник со слезами на глазах — это есть в самой песне, поэтому быстренько, коротко давайте все скажем, что, кто как отмечает этот праздник. Так как история этой победы коснулась моей семьи, я к этому празднику очень трепетно всегда отношусь. И я как артист пытаюсь, вот что я могу сделать, да, я могу просто передать последующим поколениям через песни, через стихи, через какое-то, я не знаю, лицедействие на сцене, передать вот то, что передали мне. Вот это я могу сделать. Я отмечаю, всегда я посещаю возложения, принимаю участие в концертах, поздравляю ветеранов, я не знаю, участников этих событий. Поздравляю всех, кто причастен к этой победе, любыми возможными способами, и лично, и через соцсети. И всегда, не знаю, для меня этот день очень важен, и я считаю, что должен быть важен для всех. Вы гордитесь бабушкой, я думаю, бабушка гордилась бы вами. Безусловно, бабушкой и дедом я горжусь. Не знаю, я даже принимал участие в очень большом проекте, это международная сцена бессмертного полка в Москве, где также в интервью большим каналам я также сказал о своих родных. Да. Фрида. Не все в семье, конечно, артисты, но тем не менее, я как артист, где бы ни приглашали, с большим удовольствием принимаем участие. И мы должны чтить, и мы горды, что несем
и не забываем о них. Это очень важно, потому что наше поколение пока помнят. Мы должны рассказывать, перерассказывать нашим будущим, потому что у них чуть-чуть они на другой совершенно плоскости сейчас растут. Вы понимаете, о чем я говорю. Мы должны сами, не знаю, любовь к родине, любовь к маме, любовь к близким, взаимопонимание. Если этого не будет, все, что мы делаем, никакие бы мы награды не получили, это все не имеет значения. Кстати, если они будут слушать вот эти песни, которые вы поете, я думаю, это вызовет у них как раз таки ростки вот этих чувств. В любви должны все расти, и тогда будет мир. Я, вспоминая медали своего деда, наверное, думаю о том, что вот мой прадед, он воевал, мой дед воевал, мой отец, наши отцы воевали. И единственное, о чем я, наверное, прошу сейчас Всевышнего, дай Боже, чтобы вот у меня 2 сына, у тебя сыновья, чтобы наши сыновья, наши дочери никогда не видели войну, чтобы был мир во всей земле. Я, по-моему, сегодня вечером все время плачу. И когда поете, плачу, когда говорите, плачу. Очень сентиментально отношусь к этому празднику. Да, действительно, этот праздник со слезами на глазах вот спустя столько лет. И как коллега говорит, мы буквально позапрошлом году принимали участие на этом проекте «Бессмертный полк» на международной сцене. И я помню, когда нас рассадили по автобусам, мы выезжали уже на сцену, и мы должны были с аппаратом президента, путинская делегация, мы должны были по Красной площади пройтись и взять портреты наших дедушек и пройтись. Это было незабываемо. Я помню, я когда села в автобус, и первое, что стоял, дедушкин портрет Михаил Братухин. Кстати, мой брат назван в честь нашего деда. И я помню, я вот это несла, вот, как раз с Димой шли, и мы не могли поверить, что мы несем портреты наших дедушек, и мы с гордостью кричали «Ура! Ура! Ура!». Низкий им поклон. И мы будем помнить, и постараемся передавать. Я своему сыну передаю, и он с большим удовольствием слушает все песни военных лет. Низкий им поклон и спасибо им большое. Очень трудно добавить что-то к тому, что коллеги и друзья сейчас рассказали. Праздник светлейший, праздник, наверное, один из вообще самых главных в жизни нашей. Почему? Потому что не просто для того, чтобы передать память о той войне, о тех, кто погиб, о тех, кто выжил, о тех, кто воевал, но и привить молодежи, как было девушками правильно отмечено, любовь к своей родине, к своей семье, к тем традициям патриотизма, которые, ну, даст Бог, и будут дальше передаваться. Вот давным-давно, еще древними римлянами было сказано, что без прошлого нет будущего. Поэтому любые попытки переписать историю или хотя бы кинуть камень в этих людей, кажется, должны преследоваться и как-то отбиваться. Да? А так обычно, что, как провожу, естественно, 9 мая возложение, бессмертный полк. Иногда в этот день или до того на Михайловку к своим поеду, там постою. Я отмечаю на сцене и передаю через песню благодарность всем солдатам, всем настоящим мужчинам и сильным женщинам за мирное небо над головой. Мои дети участвуют в бессмертном полку с портретом рожденным борцец. Вот я хочу поблагодарить всех вас за то, что вы поделились вот своими личными переживаниями, личными историями, были искренни, были и слезы, где-то мы смеялись, где-то капельно пели. Я, правда, вот все время думала, что это все в память
наших родных, дедушек, бабушек, в память тех, кто не вернулся с поля боя, в память тех, чьи имена до сих пор не восстановлены. Если вы мне позволите, я просто назову, дедушкиного брата назову. Я волнуюсь, когда я обсуждаю эту тему, потому что знаю, что все время эта тема в нашей семье очень важная, и все время и мама плачет, и бабушка всю жизнь плакала в День Победы. Значит, дед Иван Адлейба. И вот два брата, которые не вернулись с войны. Это Павел Адлейба, который погиб в Берлине, Адлейба Капитон, который погиб в Марухском перевале и там же похоронен. Брат моей бабушки, 18-летний Абжар Пасюарна, который пропал без вести. И деду моих сыновей, мой свекор, который вернулся с войны, Андрей Цвижба, перенес блокаду Ленинграда и дошел до Берлина. Офицер советской армии, награжден орденом Красной Звезды. И вы чтите и передаете своим детям историю, и в нашей семье эта память бесценна. Спасибо за сегодняшний вечер. А теперь все поем с Днем Победы! С Днем Победы! Яйран, вошпах развара, лачанацах танки пыргуша бара. Ицse шазамя, аханыс азмут свахейпш, ишалшос яскях коннариамш, абрия яйран, волфюла и варгуб, ариана, зашла на ятуб, Гурга, ладер с гурга на лайту. Ай-яй-рам, ай-яй-рам, ай-яй-рам. Хей вахей, апсарада джиратон, ласфейш хамца ладут закпон. Ехей вахей, яскон уяй башрамш, ишал шоз яскях гонарьямш, абрия яйрамш, волфюла и варгуб, ариана зашла на ятуб. Ария гурга, ладер с гурга на лайту. Ай-яй-рамш, ай-яй-рамш, ай-яй-рамш. Шыбзия, зик хахнум витайб гано, щирица заксна лаландас чапахно. Европа абжа, адуней бжа абсидмямш, ишалшос яскях коннарьямш, абрия яйрамш, волфюла и варгуб, ариана зашла на ятуб. Ария гурга, ладер с гурга на лайту.